Селям алейкум, здравствуйте, с вами я, Иша Шулакова. Чем запомнилась уходящая неделя, обсудим прямо сейчас. Твердая четверка. Алушта прошла министерскую проверку. Ситуация значительно лучше, чем при предыдущих выездах, это все отмечают. Следующая на очереди Ялта. Строительство домов, выкуп жилья и предоставление участков репатриантам. Около 60% мы уже в течение 3 лет у нас будет закрыта очередность. Эксклюзивное интервью с председателем Госкомнадзора Крыма Айдером Типа. Крымско-татарская единственная, уникальная. Если раньше библиотека была 8 тысяч единиц фонда, то теперь это 64 тысячи. У Крымско-татарской библиотеки имени Исмаила Гаспринского появится дополнительное книгохранилище. А кот год кормит. Этот ягненок появился на свет ночью, он уже твердо стоит на ногах. В Крыму в самом разгаре овечий бэби-бум. Во время работ в Ханском дворце на стене одного из корпусов бывшей резиденции крымских ханов появилась трещина. На данный момент зданию ничего не угрожает. Специалисты провели противоаварийные работы. Объект культурного наследия посетил глава республики Сергей Аксенов. С места событий Севилия Меметова. Сейчас зданию ничего не угрожает? У нас с понедельника с вечера установлено 11 маяков по всем трещинам. Глава Крыма осматривает территорию Ханского дворца. Возле Свитского корпуса общается с представителями музея и экспертами. По предварительной оценке специалистов, трещина на стене возникла из-за аварийного состояния конструкции. В данном случае отрыв угла стены произошел из-за аварийности балки фахверка, конструкции фахверка. Горизонтальная балка оторвалась от вертикальной, вследствие чего угол просел и появилось небольшое отслоение в штукатурном слое, которое мы наблюдаем. Строители укрепили стены временными деревянными конструкциями и приступили к восстановительным работам. Сейчас Ханскому дворцу ничто не угрожает. Реставрация Свитского корпуса была запланирована на апрель этого года. На спасение фасадной части дворца брошены все силы. Из Москвы прибыли представители авторского надзора. Они оценят техническое состояние конструкции и примут решение, какие работы необходимо произвести в дальнейшем. После заключения специалистов, которым будут изложены не только предложения, но и выводы о допущенных ошибках, если таковые были, все будет доложено главе. Мы приняли все меры безопасности для касающихся жизни и здоровья сотрудников, посетителей. Со следующей недели начнутся исследовательские работы, после чего специалисты дадут рекомендации по восстановлению здания. Скорее всего, это не ошибка при проектировании или производстве работ. Поэтому разбираться в любом случае будем. Сейчас на данный момент ничего комплексу не угрожает. Понимание, то есть есть все работы, связанные с установлением маячков и подпорных стенок, укрепления на этот период все произведены. Маяки за это время, то есть никакого движения не показали. Соответственно, трещины не расширяются, то есть ничего не ползет. Сразу же после появления трещины Ханский дворец был закрыт для туристов, но лишь на 1 день. Бывшая резиденция крымских ханов вновь распахнула свои двери для посетителей, но пока через южные ворота дворцового комплекса. Музей работает в штатном режиме. Реставрация стоимостью около 2 миллиардов рублей выполнена на 30%. Так полностью работы завершены на 3 из 16 объектах. Еще на 8 ремонт продолжается. По словам подрядчиков, нештатная ситуация не должна повлиять на график. Полностью завершить реконструкцию памятника планируют к концу 2023 года. Первая министерская ревизия с положительной оценкой. Представители власти инспектировали Алушту. Итоги подвели на выездном заседании Совета министров под руководством Сергея Аксенова. Среди городских проблем вопросы по организации ЖКХ и транспорта, проблема доступности пляжных территорий. А на здравоохранение алуштинцы в большинстве не жалуются. Тарас Брезицкий побывал на объектах, попавших в правительственный блокнот. Этого двора на улице Юбилейной в Алуште в числе первых коснулась министерская проверка. И на первый взгляд его жителям можно только позавидовать. С обратной стороны этого дома открывается невероятно живописный вид на вершины Чатырдага и Демирджи. Однако целый комплекс проблем открывается внутри дворового пространства. В первую очередь он касается дорог, которые узкие и неважного качества. Также во дворе благоустроены детская и спортивная площадки, но при этом они утопают в грязи.
Министерская проверка затронула двор на Юбилейной в минувшие выходные. Ревизию проводил лично председатель Совмина Юрий Гацанюк. Но после министерской проверки верите, что ситуация измениться может? Ну, что-то стараются, все равно город улучшается, где-то что-то делают и дороги. Конечно, да, надеемся. По соседству на этой же улице проблемы затронули уже сами постройки. Жильцы и их населяющие надеются на контрольную проверку как на последний шанс. Верхние этажи этого дома в начале 2000-х разрушил взрыв газа в одной из квартир. К счастью, никто не пострадал. Частично людей переселили в другие жилища. Все мы ждем, живем со страхом, что завалится, не завалится, как жить дальше. Все нас, меня судят вот за то, что я не плачу эти взносы за капитальный ремонт, потому что дом считается как бы аварийным. Несмотря на то, что с момента трагедии прошло уже больше 15 лет, здесь в подъезде она будто застыла во времени. В момент взрыва кабину лифта выдавило сверху на первый этаж. О том жутком инциденте напоминает вот эта дверь лифта, точнее то, что от нее осталось на втором этаже. Она до сих пор закупорена строительной арматурой. Кипа бумаг покрылась пылью в шкафу управдома. За 1,5 десятка лет кому только не писали. Крымский премьер пообещал начать ремонт проблемного подъезда уже в этом году. Покидать обжитые места люди готовы лишь в случае равноценного обмена. У нас не ветхое аварийное жилье, вы видите. Шикарные планировки. И мы что, счастливы, что нам отсюда куда-то надо уходить? Если посмотреть тот подъезд, так они на дыбы встанут. Отсюда из этого дома ни один житель не выйдет, кроме как в равноценное жилье. Этот дом чуть свежее подпорченного взрывом соседа, но и по его конструкции ударило время. Жильцы вынуждены поднимать взор, покидая подъезд каждый день, опасаясь обвала элементов декора. Что наш председатель сказал, что горисполком пообещал ему, что будет делать ремонт, что все рушится, да. Таких частных проблем в Алуште, как и в любом муниципалитете, тысячи. Все они теперь на особом контроле в главном крымском кабинете. А есть и общие. Южнобережный курорт – один из главных магнитов для туристов с материка. В Алуште самая длинная в Крыму променадная зона. Ее протяженность составляет 7 километров. Сейчас ведутся ремонтные работы на основной городской набережной, которую обещают сдать в эксплуатацию к концу мая на День города. По итогу министерского рейда чиновники получили еще одно дополнительное задание – привести к общему знаменателю всю прогулочную территорию. И сейчас ответственные за выполнение занимаются разработкой концепции. Еще одна проблема, которая в Алуште на устах у всех местных, а заодно и у туристов – недоступность пляжей. Попасть туда очень сложно. Подходишь и говорят, санаторий. Без прописки алушинской не пускают. Либо только по пропускам. В перечне прочих забот алуштинцев перебои с транспортным сообщением, недостаточное, по мнению горожан, озеленение. Несомненное достижение муниципалитета – четкая налаженная работа системы здравоохранения. Минимум жалоб на больницы и поликлиники поступает в администрацию города. Была здесь и команда здесь достаточно у нас крепкая и опытная. Тем не менее, всегда есть о чем поговорить, есть вопросы. Сегодня депутаты обходят все дома вместе с работниками исполнительной власти. Алушта первый из инспектируемых министерской сборной муниципалитетов удостоился положительной оценки главы республики. Ситуация значительно лучше, чем при предыдущих выездах. Это все отмечают. Наши коллеги действительно и с точки зрения управления, и качества управления, в общем, количество контактов. Однако все равно у нас из 417 домов в 125 домах, пока мы по предварительному, Юрий Михайлович, да, то есть опросу говорим, значит, не было выявлено присутствие ни администрации, ни депутатского корпуса. Мы, соответственно, договорились с Галиной Ивановной, что мы ситуацию эту полностью там доработаем. В большинстве, здесь, по крайней мере, могу что сказать, в большинстве все равно знают лично Галину Ивановну. Вот могу сказать, и в большинстве встреч. То есть, видно, что Галина Ивановна погружена, то есть знает, понимает ситуацию и так далее. На преображение Алушты предусмотрены точечные траты. К примеру, проблему дефицита воды намерены решать посредством расширения водовода от водопада Джур-Джур. На это израсходуют 500 миллиарда рублей. Побывали уже везде на водохранилище, понимаем, что происходит. Видим, что по итогу мы, так сказать, до конца года мониторили ситуацию. Более 7 миллионов кубометров сегодня в Алушинском водохранилище. Значит, при такой ситуации решение
принято снять ограничения подачи воды в ночное время по городу Алушты. В принципе, сегодня воды до конца года более чем достаточно. Следующий шаг министерской проверки будет направлен глубже на юг. Ревизия ждет Ялту. Квартирная очередь, выкуп жилья, материальная помощь и компенсации для репатриантов. Обо всем этом и не только поговорим с председателем Государственного комитета по делам межнациональных отношений Крыма Айдером Типа. Эксклюзивное интервью телеканалу «Милет». Айдер Ахтамович, с какими результатами Госкомнадс-Крыма завершил 2021 год? Нами были проведены все запланированные мероприятия во всех направлениях. Приходилось корректировать в связи с ковидной ситуацией. С 2014 года те люди, которые хотели переехать в Крым, не могли вещи растаможить. Да, это контейнера и так далее. Совместно с КЖД, Крымской железной дорогой, мы провели эту всю работу, и люди все получили свои вещи. Я думаю, это тоже один из таких результатов, когда люди годами ждали и не могли реализовать свои возможности. Какие объекты ФЦП были завершены в прошлом году и строительство каких запланировано на текущий год? Освоили около 2,1 миллиарда. Это и строительство линейных объектов, и строительство детских садов, строительство многоквартирных домов. Поэтому 18 объектов, которые мы в том году завершили и сдали их в эксплуатацию. Сейчас идет момент передачи их уже в собственность в муниципалитеты. 3 детских сада сданы в эксплуатацию, детишки уже ходят. Это Хошкельде, это Молодежное и Луговое. 3 детских сада. Построили около 40 километров газоснабжения. Это такие города, как Судак, Феодосия, Симферопольский район. Около 36 километров электроснабжения, около 14 километров это водоснабжение, около 9 километров водоотведения и около 14,5 километров дорог с твердым покрытием. На это сейчас большое уделяется внимание, и мы в этом году эти все работы продолжаем. Крымчане в прошлом году получили компенсации и материальную помощь благодаря Госкомнадсу. Сколько человек получили эту помощь и будет ли продолжена такая практика в этом году? Из бюджета Республики Крым были выделены средства на единовременную материальную помощь гражданам из числа реабилитированных. Мы получили 61,6 миллиона рублей. Это на завершение строительства. 249 семей, которые подали свои документы, мы эту программу реализовали. Сейчас идет обсуждение для дальнейшего финансирования по этой программе. То есть эту работу мы тоже провели. Ваше подведомственное учреждение «Медиацентр имени Исмаила Гаспринского» ежегодно издает социально значимую литературу на родных языках народов Крыма. Оказывают поддержку национальным СМИ. Расскажите об итогах их работы за минувший год и поделитесь планами на текущий год. В том году мы издали 31 издание, около 10 тысяч экземпляров на общую сумму 3,5 миллиона рублей. Большинство тех изданий, которые нам подали, мы их издали. Некоторые из этих изданий перешли на этот год. Мы также эту работу продолжим. И в ближайшее время у нас сейчас планируется заседание уже консультативного совета, где будут рассматриваться те заявки, которые остались с прошлого года, которые мы не смогли реализовать с нехваткой финансирования желающих. У нас очень много. И те заявки, которые поступили, то есть эта работа будет продолжаться. Как в Республике Крым решается вопрос обеспечения граждан собственным жильем? На отдельном квартирном учете ранее депортированных граждан у нас состоит 3407 очередников. Очень большое внимание уделяется. Мы ведем большое строительство жилья многоквартирных домов. В этом году мы планируем сдать в эксплуатацию уже 1000
34 квартиры. Если завершится строительство, мы постоянно мониторим строительство жилья. И я думаю, что к концу года и в начале следующего года, пока процедуры все пройдут, сдачи их в эксплуатацию и передача их муниципалитетам, наши очередники будут получать жилье. Кроме этого, у нас запланированы средства на выкуп жилья в тех муниципалитетах, где нету большой очереди. То есть мы будем эту очередь закрывать уже с помощью выкупа. Мы планируем купить около 100 домов в ближайшие 3 года. То есть этим около 60% мы уже в течение 3 лет у нас будет закрыта очередность. И дальше программа будет работать. Мы запланировали завершение полностью обеспечения жильем нуждающих граждан из числа реабилитированных. Эта программа, она работает, и пока мы не закроем, она будет вести строительство, будет вестись выкуп жилья. Госкомнадзором Крыма регулируются вопросы, связанные с предоставлением земельных участков льготной категории граждан, в том числе и из числа реабилитированных народов Крыма. Расскажите, что удалось сделать в этом направлении в прошлом году? Уже в Симферопольском районе более 700 участков в том году было выделено. И около 170 участков было выделено в городе Евпатория. Отработали мы вместе с муниципалитетом. В этом году уже продолжаем эту же работу, и все те наработки, которые мы провели по городу Симферополю, около 446 участков будут выделены для очередников симферопольцев. Это около 300 участков где-то в самом Симферополе, и остальные 146 участков будут выделены в Симферопольском районе. Согласование мы уже получили, люди нам тоже заявление написали. То есть мы тоже в этом отношении ведем работу. Большая работа сейчас проводится по Ялтинской территории. И буквально в ближайшее время будет обсуждаться, где и как мы можем наделить участки нуждающимся. И такой же вопрос остается еще открытый в Судаке. Я думаю, что будет решен положительно. Айдар Ахтемович, сау болыңыз за интервью. Сіз де çok sağ olunuz. Аллах разы болсын. Около 64 тысяч ценных книг, огромное количество редких рукописей и печатных изданий. Таково богатство Республиканской крымско-татарской библиотеки имени Исмаила Гаспринского. А начиналось все с нескольких сотен изданий. Благодаря государственной поддержке и дарителям сокровищница знаний уже не в состоянии вместить все книги. Сотрудники мечтают о дополнительной площади для книгохранилища. В Министерстве культуры ищут варианты решения проблемы. Для того, чтобы она была максимально схожа с оригиналом газеты, она была распечатана на финской бумаге. Она такого же желтого цвета, и по плотности она тоже соответствует оригиналу. Это жемчужина крымско-татарской библиотеки имени Исмаила Гаспринского газета «Терджиман-переводчик». Хоть и копии, но собраны почти все номера легендарного издания. «Терджиман» была первой частной тюркской газетой не только в России, но и на всем мусульманском Востоке. Она издавалась 35 лет на 2 языках – русском и крымско-татарском. В фокусе внимания были самые злободневные темы жизни коренного народа. Эта газета была путем переговоров получена нами из фондов Российской национальной библиотеки в электронной версии. После чего Министерство культуры Крыма предоставило нам финансирование для того, чтобы мы могли распечатать его на бумажном носителе. В фондах библиотеки хранятся все номера не менее важной для крымских татар газеты «Ленин Байрагы. Знамя Ленина». Она жила в разные века, сменила несколько названий. Была и остается живой энциклопедией языка, литературы, фольклора, драматургической и сценической истории. Не было такой крымско-татарской семьи, где бы не выписывали «Ленин Байрагы». Она вместе с народом пережила все тяготы депортации. А затем вернулась на родину и уже здесь восстановила свое историческое название «Яны Дунья». Это единственная в мире газета, которая полностью издается на крымско-татарском языке. В
фондах библиотеки хранятся редкие и особо ценные книги, а также рукописи и справки. Эти дублетные издания были вывезены из Крыма в мае 44-го и вернулись на родную землю лишь спустя полвека. До этого они хранились в Российской государственной библиотеке. 2000 книг и учебников. Большая часть интеллектуальной собственности нации до сих пор находится в Москве. География, биология, труды деген были бұрынды. География, биология, даже есть учебник по трудам. Есть также издания крымско-татарских, русских и зарубежных классиков. Они на латинице, арабице и кириллице. Сейчас совместно с медиацентром имени Исмаила Гаспринского ведется работа по переизданию этих ценных книг и учебников. Некоторые из них имеются в единственном экземпляре в Крыму, что накладывает особую ответственность за их сохранность для будущих поколений. Это огромная работа. Делается это для того, чтобы книги сохранить в хорошем состоянии. Поэтому и издаем новые, чтобы наши читатели могли ими пользоваться. На сегодняшний день в фондах Республиканской крымско-татарской библиотеки имени Исмаила Гаспринского около 64 тысяч книг. В основу легла личная библиотека и архив ученого-языковеда Басыра Гафарова. Затем, словно кирпич за кирпичиком, как при строительстве дома, фонды пополняли по 1-2 книги соотечественники. И те, кто живут в Крыму, и те, кто за рубежом. Здание библиотеки – памятник архитектуры. Его построили в 1905 году. Здесь располагалась в Мектебе-Руждие светская школа. Известно, что в этой школе учились поэты Абдулла Летифзаде и Амди Герайбай. Есть сведения, что и сам великий просветитель Исмаил Гаспринский работал здесь некоторое время. После 5 лет работы школу переоборудовали в медресе, но ненадолго. В 1917 году после февральской революции школа возобновила свою работу, но уже через 13 лет ее полностью закрыли. А в здании разместились различные учреждения, далекие от образования и культуры. Так продолжалось до начала 90-х. Вот уже более 30 лет здесь находится библиотека. Фонды ежегодно пополняются, катастрофически не хватает места. Кроме того, на базе библиотеки работает центр чтения «Чохрачех». Здесь с малых лет детям прививают любовь к книге и чтению на родном языке. А на занятиях по обучению навыкам игры в шахматы детей учат самостоятельно думать и принимать решения. Из-за пандемии сейчас занятия проходят онлайн. У нас уже мало места для книг. Они плотно друг к другу располагаются на полках. Это нам мешает и в работе. Если у нас во дворе построят еще одно здание, то наши проблемы были бы решены. В Министерстве культуры о проблеме знают. Статус здания как объекта культурного наследия накладывает определенные ограничения. Сейчас рассматривают несколько вариантов. Здесь, в принципе, есть скрытые резервы, которые при наличии современного оборудования и нормального ремонта можно использовать и расширить. Но надо понимать, что мы не стоим на месте. Если раньше библиотека была 8 тысяч единиц фонда, то теперь это 64 тысячи. Конечно же, мы должны рассчитывать на большее. И капитальное здание – это то, что будет необходимо рано или поздно в любом случае. Новое здание – новые возможности. Это понимают и в Министерстве культуры. Окончательное решение примут уже летом. В случае строительства дополнительного здания рассмотрят 2 варианта – модульное либо капитальное строение. В далекие времена одним из главных атрибутов богатства у наших предков был скот. Не зря состояние олигархов тех лет измерялось размерами их стада. Даже Колым выплачивали баранами. Шли годы, овцеводство оставалось одним из основных направлений в животноводстве. Крымский климат, ландшафт и отличная кормовая база – хорошее подспорье для разведения. Поголовье овец на полуострове постепенно увеличивается, но вот шерстяной сегмент постепенно сужается, уступая место мясному. Стоит ли овчинка выделки? Ответы в нашем репортаже. Как спать перестанут, уже больше веселиться начнут, значит, уже они подросли и уже активные, уже хотят двигаться. Все отдаю, не нервничай. Да, твой. Это так называемое родильное отделение для овец. После окота ягнята под присмотром матери находятся в таких боксах несколько дней. В этот раз он начался на месяц позже обычного. В этом году много двойняшек. Наверное, штук 20 уже есть двойня. Даже одна тройня была. Вот она, кстати, вот ребенок маленький мы отделили. Никакого искусственного осеменения, все как решила природа-мать. Этот ягненок появился на свет ночью, он уже твердо стоит на ногах. После того, как он привыкнет к запаху матери и начнет ее узнавать среди других овец, его переведут к остальным в так называемые ясли.
Помещение должно быть просторным, теплым, освещенным и никаких сквозняков. Здесь молодое потомство привыкает друг к другу, набирается сил перед выходом в большой мир. Сначала они пасутся во дворе, а уже через месяц в поле с отарой. На обильно поросших травой полях животные быстро растут и нагуливают вес. Фермер Ринат Куртаметов в кучерявом бизнесе более 20 лет. Выращивает курдючных овец и цыгайской породы. Сегодня в его хозяйстве более 800 голов. Сокота рассчитывает получить еще 500 ягнят. Вдали от крупных городов и промышленных объектов. Черноморский район издавна считался идеальным местом для овцеводства. У нас все идет на экологических выпасах. Да? У нас чистая трава, чистый воздух. Поэтому наше мясо лучше в Крыму. Разгар охоты и в этой кошаре в Сакском районе. За сутки на свет появляется более 10 ягнят. Здесь тоже много двойняшек. Фермер Эмиль Гемидже больше ценит достижения весеннего окота. С зимним сталкивается впервые. Думали в феврале, чтобы ягнята пошли на зелень, но чуть-чуть похуже. Я такой вывод для себя сделал. Ранее окот. Барашка так на износ идет. Как раз после лета витамин хватает много. Она упитанная. А сейчас, получается, витамины где? На траве, когда пасешь, когда зелень. Барашка любит пастись. Фермер разводит курдючных овец, а также немецкой и цыгайской породы. Начинал заниматься овцами для души. Со временем хобби переросло в бизнес. Теперь у него и собственная кормовая база. Это запасные ноги наши, да. Без лошадей никак, ведь выпасти нужно более 800 овец. В плохую погоду лошадей сменяет железный конь. Так легче передвигаться по грязи, а в салоне автомобиля намного теплее, чем в седле. Овца должна постоянно пастись почти сутками, кроме лета. Сейчас, если овца будет стоять, то она будет худеть. Четвероногий друг – незаменимый помощник. Он защищает от хищников и воров. Мастерски справляется даже с большим стадом овец. Вот у нас 2 охранника растут, которые у нас будут от волков спасать, охранять. Они у нас барашками тут и живут, да. Чтобы охраняли барашек с детства. В советское время поголовье овец в Крыму составляло около 1 миллиона, но уже в начале 90-х оно сократилось до 200 тысяч. Раньше их разводили в основном ради шерсти. Тогда за килограмм платили 8 рублей, а за килограмм баранины – рубль. В наши дни эту отрасль начали активно развивать. Сегодня мелкорогатого скота на полуострове порядка 180 тысяч голов. Более популярными породами в советское время были, конечно, цыгай. Это практически наш абориген. На сегодняшний день эту породу потихонечку вытесняют мясные породы скота. Это Эдельбаевская, Гисарская. Также присутствует на территории республики и романовская порода в Советском районе. Поголовье овцемата где-то порядка около 2500. Но это порода, которая знаменита, или так можно сказать, своей плодовитостью. В старину у крымских татар было хорошо развито овцеводство, в основном в степных и горных районах полуострова. Чуть ли не в каждой семье держали овец. Популярными были породы цыгай, чонтух и малыч, который считался самым ценным. Он все более блеск. У них был уникальный окрас шерсти. Основа черного цвета, а сверху словно покрытый инеем. Эту породу разводили только в Крыму. Это в Керчи, на Тарханкуте и рядом с Евпаторией. Такой окрас был благодаря травам, которые росли в тех местностях. Овечью шерсть активно использовали в быту. Ткали килимы, из войлока шили одежду и головные уборы. Ценным было и овечье молоко. Из него варили сыр. Эти уникальные кадры из хроники сохранились до наших дней. Артисты исполняют чобан уэне танец пастуха. Это не просто танец, а целый спектакль, рассказывающий о непростых буднях пастушьей жизни. Они отгоняли отару на высокогорные пастбища и жили там месяцами. В старину профессия чобана была в почете. Они были и ветеринарами, и философами, и искусно играли на флейте. Эта профессия передавалась из поколения в поколение. У них были собаки, по лаю которых пастух мог понять, какая опасность им угрожает – дикие звери или воры. В Крыму намерены серьезно увеличить поголовье овец. Государство поддерживает фермеров субсидиями и грантами. Остальное за животноводов сделает природа. Уникальный полуостров – оазис для сельского хозяйства. Такой запомнилась уходящая неделя. Будьте с нами. Счастья и благополучия в каждый дом. До встречи в эфире.